Доброго времени суток, уважаемые телезрители, дамы и господа. Сегодняшний ролик предназначается пчеловодам, людям, которые столкнулись с кашлем, бронхолегочными заболеваниями. Так что сейчас такое время, когда происходят странные вирусы, люди заражаются, кашляют и мучаются с этими недугами. И в этом видео пойдет речь о таком продукте пчеловодства, как восковая моль и продукты жизнедеятельности восковой моли. Этот продукт прекрасно справляется с такими симптомами, как кашель, бронхолегочные заболевания. Опыт наших покупателей показал то, что люди вылечиваются буквально за неделю и потом еще и долго не болеют. Фармацевтические компании, Big Pharma всего лишь снимают симптом, то есть фармацевтика, она не излечивает. Это уже многие до этой мысли стали доходить, что это всего лишь, так сказать, средство заработка для больших фармацевтических компаний. И следует пользоваться природными дарами природы, так сказать, которые показали высокую эффективность при лечении этих заболеваний. Также, если вы никогда не слышали, что такое огневка, настоятельно рекомендую вам посмотреть, пробить в поисковике, что такое ПЖВМ, что такое восковая моль, все ее свойства. Возможно, она спасет вас или ваших близких при нарушении здоровья в эти непростые времена. Также, что хочется отметить, восковая моль прекрасно поддерживает сосуды в норме. Это для тех людей, которые столкнулись с артериальными бляшками, повышенным холестерином. Продукты огневки, они как своего рода, как моющее средство Ферри, очищают сосуды от холестериновых бляшек. Многие из наших покупателей сдавали анализы перед приемом на холестерин. И анализы показывают то, что за курс приема в 3 месяца люди приводят свой холестерин в норму. То есть в пищевой промышленности сейчас мы сталкиваемся, большинство людей, в том, что промышленники почти сплошь и рядом добавляют растительные жиры, пальмовое масло, пальмовый жир. Это встречается в молочной продукции, в хлебобулочных изделиях, практически везде, то есть его добавляют. Потому что оно дешевое, его закупают тоннами, тысячами тоннов или миллионами даже тоннов из Малайзии. И это средство замены животного жира в сливочных маслах, подсолнечных маслах, и везде его добавляют. Соответственно, это оседает все на стенках сосудов, и со временем сужается просвет в сосудах. И на помощь приходит такой продукт, как огневка. Что касаемо пчеловодов. Для пчеловодов мы хотим предоставить инновацию в мире пчеловодства. Улей-огневочник. Этот улей предназначен для бытового изготовления экстрактов восковой моли с удобствами, потому что нету единого стандарта в мире пчеловодства. В российском рынке нету никакого стандарта для изготовления восковой моли. И данный улей способен помочь в данной области. Сделан небольшой обзор такой. То есть здесь мы видим несколько корпусов. Данный улей поможет изготовить от 800 до 1,5 килограмма готового продукта ПЖВМ, сухого экстракта восковой моли.
Причем продукт в таком улье получается высочайшего качества. Благодаря чему? Благодаря тому, что есть боковая вентиляция, регулируемая, да? То есть, когда многие пчеловоды сталкиваются с тем, что продукт отсыревает у них в их самодельных маляриях, так сказать. Продукт плесневеет, портится. Здесь же мы сознанием дела изготовили данный улей. Область у нас в изготовлении огневки уже 6 лет. Вот поэтому мы экспериментировали с разными материалами для изготовления маляриев. Значит, железо огневка не принимает, очень плохо развивается в железе. В стекле очень сложно, в стеклянных маляриях очень сложно сделать вентиляцию достойную. Люди, которые банку используют, какие-нибудь или банки, 3-литровые, там литровые, много вы в них не произведете продукта, и, как правило, он снизу отсыреет. То есть у вас нет возможности отследить этот момент. В этом же улье все необходимое присутствует. Датчик, термометр, гигрометр. То есть вы сможете отслеживать стадию производства благодаря вот такому датчику. Он покажет вам и температуру, и влажность. То есть на начальных этапах ферме нужно закрытое пространство для зарождения. Но когда ферма зарождается, влажность и температура в улье возрастают. И тогда на помощь приходит вот такая вот боковая вентиляция. Очень легко регулируемая такая вот вентиляция. То есть можно ее сделать меньше, можно больше сделать вентиляцию. Удобные ручки на возвратных механизмах. То есть легко улей заполнить. И в две закладки производится, в две закладочки производится вот отличный продукт по ЖВМ. То есть здесь не возникает никаких сложностей в плане отсырения. Сверху вентиляция. То есть все продумано. Красивый дизайн. То есть не стыдно поставить дома, показать друзьям, знакомым. Также новинка. Новинка. Новинка в том, что мы можем изготовить для вас определенную гравировку на улье. Если вы, допустим, в подарок кому-то близким или знакомым, друзьям берете, то можно написать, например, для любимого папы, там, для любимой мамы, для лучшего пчеловода в городе, для лучшего пчеловода в деревне. Это всегда покажет то, что у вас особое отношение к человеку и подчеркнет вашу заботу. С данным ульем можно не только производить полезные продукты, но и зарабатывать. На рынке сейчас в среднем продукт по ЖВМ стоит от 500 до 700 рублей за 100 граммов. Настойки, то есть настойки. 100 миллилитров настойки стоит от 500 до 800 рублей в средняя стоимость. То есть вы можете не только производить, но и зарабатывать. Перетапливать темные соты абсолютно не имеет смысла, потому что вы тратите свои человека-часы, усилия, электроэнергию, либо дрова. В любом случае тратите ресурс. И получаете при перетопке темных сотов воск посредственного качества, как правило, темный оттенок и кучу мусора, отхода в виде мервы. Поэтому производите с данным ульем продукт восковой моли, приносите миру пользу, люди получат здоровье от этого продукта. Подумайте об этом. Данный улей уже оплачен и завтра отправляется покупательнице ко дню рождения. Вот также
покажу другие варианты, стандартизированные. Данные улей еще не заказаны, поэтому можете оформить заказ. У нас аккаунт Авито, более 190 отзывов хороших от покупателей. Все надежно отправляем по всей России. Любыми транспортными компаниями оформляете через Авито и получаете данный товар и начинаете производить, поддерживать здоровье своих близких и при этом можете зарабатывать. Оставлю закрепленный комментарий на нас, на наши контакты. Всего доброго!